Добрый день! Я приветствую всех от лица педагогического коллектива Краматорского высшего профессионального торгово-кулинарного училища. И хочу обратиться, конечно же, прежде всего к будущим выпускникам. Ребята, как уже было сказано, скоро вам предстоит сделать сложный, ответственный шаг в жизни, выбор профессии. Именно от него будет зависеть ваш дальнейший жизненный путь. Зависит, насколько он будет интересным и успешным. Вы все молодые, энергичные. Вы, конечно же, желаете занять достойное место в современном обществе. И Краматорское высшее профессиональное торгово-кулинарное училище предоставляет такую возможность. Оно гостеприимно раскрывает двери перед молодыми людьми и приглашает освоить актуальные профессии на рынке труда торгово-кулинарного профиля. Все вы знаете, торговля, кулинария – древнейшие виды деятельности человека. Они сопровождали человечество на протяжении всей его истории и постоянно развивались. И сегодня повар, кондитер, официант, бармен, продавец Всегда найдут себе работу. Главное, чтобы они были высокопрофессиональны и обладали высоким мастерством. Именно таких профессионалов, которые знают не только теорию, которые обладают практическими умениями, выпускают наше учебное заведение. Творческий педагогический коллектив шагает в ногу со временем. Мы используем инновационные методы и новые формы обучения. Все делаем для того, чтобы вырастить и выпустить со своих стен настоящих профессионалов. Однако мы прекрасно понимаем, учеба должна быть не только полезной, но и интересной. Поэтому мы стараемся грамотно сочетать ее с неурочными мероприятиями. Ярмарки, мастер-классы, выставки дегустации продукции собственного производства. Все эти мероприятия, делают учебу у нас запоминающейся, увлекательной, интересной. И напоследок я бы хотела сказать, что самое главное, самый главный показатель успешности – это трудоустройство. Наши выпускники начинают применять свои практические умения, знания уже во время производственной практики ветней работая на предприятиях, пансионатах, базах отдыха, ресторанах, клубах, кафе и супермаркетах, а после выпуска трудоустраивается на предприятия ресторанного и торгового профиля города и не только, области и даже страны. Что еще хотелось бы напоследок вам сказать? Конечно же, мы понимаем. Что в современных условиях развития профессионально-технического образования Украины главной задачей у нас, перед нами стоит готовить высокопрофессионалов, высоких профессионалов, людей, которые бы могли адаптироваться в сегодняшних непростых условиях, мобильных специалистов. На это направлена наша основная работа. О профессии торгово-кулинарного профиля поверьте, они будут вот всегда актуальны и востребованы. Я думаю, наше учебное заведение сможет стать для, вам, для вас успешным жизненным стартом. Приходите, спасибо. Добрый день, уважаемые юноши и девушки, добрый день, уважаемые коллеги, руководители предприятий. Я представляю Краматорское высшее профессиональное училище номер 14 которая от 2 октября исполнилось 75 лет готовит молодых специалистов для нового Краматорского машиностроительного завода. Ну, как сказал Владимир Васильевич, в Краматорском машиностроительном заводе не надо много говорить. Это гигант машиностроения не только сегодня нашего региона Украины, но и бывшего Советского Союза. Наше училище готовит сегодня специалистов по 14 рабочим специальностям и 6 направлениям получения специальности с начальным высшим образованием, то есть техники-технологии, техники-механики. Что касается Новокраматорского машиностроительного завода, это подъемно-транспортные машины, это сварочное производство, это обработка материалов на станках автоматических линиях. Я не буду долго рассказывать о своем училище, вы получили раздаточный материал. Я вас приглашаю всех воочию посмотреть, прийти а, в учебные заведения. Мы в этом году и в прошлом году начали совместно с новокраматорским заводом проводить экскурсии непосредственно по всем цехам переделам нашего новокраматорского машиностроительного завода. И вот самое, как говорится, страшное в том, что когда человек мы ну, будем говорить, не хочет идти с удовольствием на, на работу, а тогда, когда он неправильно выбрал специальность. Поэтому мы сегодня, вот это мероприятие, пользуясь случаем, я хочу выразить слова благодарности руководству нашего центра занятости за то, что мы собрались вот в таком узком кругу о том, чтобы поговорить, какие направления, что ожидает при обучении, что ожидает после обучения. Что это должно быть дети, подростки, которые приходят в учебные заведения, в частности к нам, они должны знать, как построен учебный процесс, что его ожидает в будущем, стопроцентное трудоустройство, возможность получения высшего образования, после начального высшего образования, после этого обучение наверное, будут выступать представители третьего, четвертого уровня аккредитации высших учебных заведений. Наши ребята, девочки, выпускники успешно обучаются и в высших учебных заведениях третьего, четвертого уровня аккредитации. Я вам, дорогие юноши, э, девушки, желаю, чтобы вы не ошиблись в специальности. То, что мы здесь выступаем, и я в том числе, я далек от мысли, что завтра все придут в наши училища. Нет, конечно. Главное, чтобы вы не ошиблись в будущем своем, чтобы вы выбрали правильную специальность, чтобы вы после окончания учебного заведения вы были востребованы, чтобы вы имели возможность себя кормить, свою семью кормить, детей кормить и получать от этого большое удовольствие. Я желаю вам всего самого наилучшего и Самое главное не ошибиться в специальности. Спасибо. Добрый день. Краматорский центр профессионально-технического образования является одним из лучших учебных заведений Донецкой области и Украины. Неоднократный лауреат международных и всеукраинских выставок достижений современного образования награжден памятным знаком флагман современного образования Украины, двумя серебряными и одной золотой медалью. Мы гордимся созданной материально-технической базой нашего учебного заведения, современным учебным и производственным оборудованием, компетизированными кабинетами и лабораториями с мультимедийными средствами обучения. Мы гордимся нашими учащимися, неоднократными победителями в областных и всеукраинских конкурсах профессионального мастерства. Мы гордимся нашими выпускниками, передовиками производства, золотым фондом акционерного общества НКМЗ, других организаций, предприятий и учреждений как Донецкой области, так и Краматорска. И уважаемые абитуриенты, выпускники школ, приходите к нам, мы вам, вас обучим специальностям, которые требуются на рынке труда, а специальности очень простые. Слесарь по сборке металлоконструкций, электрогазосварщик, станочник широкого профиля, оператор станков ЧПУ, есть специальная швея, младшая медицинская сестра, парикмахер, повар-кулинар, ну и особое внимание обращаем на две специальности, которые мы последние годы только пролицензировали. Это профессия сварщик, которые обучаются юноши по ручной сварке, полуавтоматической и автоматической, причем в среде всего два разноуровневых положения. И после защиты дипломного проекта им выдается не только диплом, а сертификат сварщика международного уровня. И вторая профессия, которую мы начали в этом году, это называется оператор по обработке информатики и информационным технологиям. Это о чем говорила Евгения Евгеньевна, это не стрелялки, это очень серьезное образование, которое сегодня, наверное, желает получить каждый. Приходите к нам, мы находимся, вы знаете где. Комиссия приемная уже работает. Просим прийти в гости. Всего доброго.